Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shri Vasadi Kaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading Nectar of Devotion, and we're on chapter number 14, Devotional Qualifications. Мы читаем 14 главу Нектара преданности, которая называется «Качество преданного». Go ahead. На самом деле тот, кто развивает в себе сознание Кришны, но при этом сохраняет некоторую привязанность к материальным наслаждениям, в процессе преданного служения под руководством истинного духовного учителя очень быстро избавляется от нее. All right, so Rupa Goswami is describing qualifications to take up devotional service. Raj? Yes? Did you hear me okay? Yes, now yes. So Rupa Goswami is describing the qualification for a person to begin devotional service. Итак, Рупа Госвами описывает квалификацию человека, который начинает заниматься преданным служением. So, of course, when we come to Krishna consciousness, we still have some attachments. It's natural. Конечно же, когда мы приходим в сознание Кришны, у нас все еще остаются какие-то привязанности, и это естественно. And our attachment will be to enjoying different activities in material life. И эти привязанности — это привязанности к различного вида наслаждениям и к материальной жизни. Some people enjoy playing football, some people enjoy dancing, some people enjoy going to cinema, but when we develop Krishna consciousness, as we cultivate our Krishna consciousness, gradually we lose interest in these things. Кому-то нравится играть в футбол, кому-то нравится танцевать, кому-то нравится ходить в кино, но по мере того, как мы развиваем в себе сознание Кришны, мы теряем интерес к этим вещам. But it's mentioned here that one has to have the instruction, one has to be serving, performing our devotional service under the guidance of a bona fide spiritual master. И здесь говорится, что человек должен служить под руководством истинного духовного учителя. So that's not always so easily achieved. И это не так, этого не так легко добиться. And we find also not everybody likes to be under the instruction of a spiritual master. Можно отметить, что не каждому нравится быть, находиться под руководством духовного учителя. We like our independence. Нам нравится наша независимость. Sometimes we like to be the spiritual master, but not to have served under a spiritual master. But we like to take the position of the spiritual master. Иногда нам нравится занимать позицию духовного учителя самим, но никак не служить духовному учителю. Just like I remember, there was one devotee, and he told me he was the guru of his wife. He said, "My wife is under my instruction. She does what I tell her." Я помню одного преданного, который мне сказал: «Я являюсь гуру для своей жены, и она делает то, что я говорю ей, выполняет все те наставления, которые я ей даю». But he himself is not under the instruction of anybody.
но он сам не находился под чьим-либо руководством. So what, how could he be qualified to properly instruct his wife? Тогда как же он мог быть квалифицирован для того, чтобы должным образом наставлять свою жену? First, one has to be trained. One has to become the student. And after we become a student, then we can go on and become a teacher. Первое – это то, что человек должен быть должным образом обучен. И если мы являемся учеником, то тогда мы можем стать учителями. So the good students, they become the teachers. Таким образом, хорошие студенты становятся учителями. But if we never studied, then we have no qualification to teach. Но если мы никогда не обучались, то у нас нет квалификации учить кого-либо. Anyway, the point is that the attraction to material life will not last if we're properly engaged in devotional service. Иными словами, привязанность к материальной жизни не уйдет, если мы не будем правильным образом заниматься преданным служением. So that is the test of our Krishna consciousness. How much are we properly engaged in devotional service? То есть наша привязанность к сознанию Кришны зависит от того, насколько правильно мы вовлечены в преданное служение. If we are properly engaged in devotional service, we won't be attracted to the material activities. Если мы правильно занимаемся преданным служением, то мы тогда не будем привлекаться к материальной деятельности. The material energy is the glitter of the material energy is insignificant compared to the beauty of Krishna. И привлекательность материальной энергии ничтожна по сравнению с красотой Кришны. Go ahead. Далее Шрила Рупа Госвами советует не привязываться к материальным чувственным наслаждениям, но в то же время наслаждаться всем, что связано с Кришной. К примеру, мы не можем совсем отказаться от еды. Человеку хочется вкусной пищи, чтобы удовлетворить свою потребность в еде. В этом случае не ради удовлетворения языка, а для удовлетворения Кришны можно приготовить вкусные блюда и предложить их ему. И это и будет истинным отречением. Можно готовить вкусную еду, но пока она не предложена Кришне, мы не можем прикасаться к ней. Истинное отречение состоит в том, чтобы отвергать все, что не было предложено Кришне. И одновременно такое отречение дает человеку возможность удовлетворять потребности своих чувств. Okay. So, Srila Rupa Goswami is describing about how we can give up material enjoyment. И Шрила Рупа Госвами рассказывает, как мы можем отказаться от материальных наслаждений. And he recommends that we should accept everything that is in relation to Krishna. И он советует нам принимать все, что связано с Кришной. Of course, that is actual renunciation. Конечно же, это является истинным отречением. The Rupa Goswami's principle is Nirbandha Krishna Sambandhe Yukta Vairagya Uchate. That whatever is in relationship with Krishna, that should be utilized, should not be given up. И принцип, который дает нам Шрила Рупа Госвами, говорит о том, что все, что связано с Кришной, все, что связано с Кришной, оно должно быть развернуто, скажем так. Нет, от этого нельзя отказываться. Then Srila Prabhupada gives the example, just like eating. He said, you cannot give up eating. Как Шрила Рупа Госвами говорит, вы не можете отказаться от еды. So we have to eat. But we have to eat what is necessary. Мы должны кушать, но мы должны кушать то, что необходимо.
And the idea is that whatever we eat, it should be for the satisfaction of Krishna. И смысл заключается в том, что что бы мы ни ели, это должно быть как служение Кришне. Then that is considered renunciation. Тогда это считается отречением. There's no harm to prepare nice dishes, but they must be offered to Krishna. Нет ничего плохого в том, чтобы готовить замечательные блюда, но они не должны быть предложены Кришне. And of course, in different countries we will prepare different kinds of food. И, конечно же, в разных странах мы готовим разную пищу. Just like in Russia, people will prepare borscht and grechka, and these things are very dear to the Russian tongue, or it's very convenient for the Russian people, certainly. And Krishna, it's very good to offer these things to Krishna. В разных странах разная еда. Например, как в России есть борщ, гречка, и эта еда очень дорога сердцу русских людей, и это очень замечательно предлагать ее Кришне. Now in other countries, they're not going to prepare these things unless they know how to, unless they're familiar with them. But just like in Italy, people like noodles. They will eat their noodles and spaghetti. И, конечно же, в других странах люди не будут готовить уже такие пищи только потому, что они не знают, как это делается. И, например, в Италии будут готовить лапшу и спагетти, например. And in America, devotees are very fond of pizza. А в Америке преданные обожают пиццу. And they'll have the goranga potatoes. И они часто готовят картошку гауранга. So, different countries, they will prepare different style of food. But the important point is it should all be prasadam. It must be offered to Krishna. И разных странах готовят разную пищу, но что самое главное, это то, что это должен быть прасад. Эта пища должна предложена быть Кришне. Now, Lord Krishna, when he was present on the planet, I don't think there would be potatoes. There would be no, people didn't have potatoes in India. Potatoes were introduced later. Я не думаю, что во времена, когда на земле присутствовал Господь Кришна, здесь была картошка, и в Индии ее не было. Вот, она уже появилась гораздо позже. Lord Chaitanya, he was very fond of spinach, or what we call saag. That was the favorite of Lord Chaitanya. Господь Чайтанья очень любил шпинат, или то, что мы называем шагом. So these things, sometimes to get spinach in other countries may not be so easy. А в других странах, например, достать шпинат не так просто. But according to the time and the circumstances, we have to consider what is available, and we offer that to Krishna. Но в соответствии со временем и обстоятельствами мы должны учитывать, что более является, что более подходящим, и предлагать это Кришне. And we pray to Krishna with devotion and request Krishna, please kindly accept what we're offering. И мы предлагаем это Кришне с большой преданностью и говорим: пожалуйста, Кришна, прими, милостиво прими это подношение. So that is renunciation, offering everything to Krishna. Это и есть отречение, все предлагать Кришне. And by doing this, by offering everything to Krishna, we're able to satisfy our senses, our mind and senses. И благодаря тому, что мы все предлагаем Кришне, у нас появляется способность удовлетворять свой ум и чувства. So it's an important principle, which Rupa Goswami has taught. И это очень важный принцип, которому нас учит Рупа Госвами. We don't have to give up, but we have to connect it in the service of Krishna.
Мы не должны от чего-то отказываться, но мы должны связать это со служением Кришне. Just like people become very fond of. There was one man, he was fond of drinking alcohol, and he said to Prabhupada, he said, Swamiji, I like Krishna, I love Krishna, but I love my alcohol also. Как был один преданный, которому нравился алкоголь, и он пришел к Прабхупаде и говорил, и сказал, Шрила Прабхупада, мне очень нравится, я люблю Кришну, но мне также нравится алкоголь. So Prabhupada told him that when you drink your alcohol, you should think of Krishna. That taste of the wine, that is Krishna. И Шрила Прабхупада ему ответил, когда ты выпиваешь, пожалуйста, думай, что вкус этого вина – это вкус Кришны. Ты должен думать о Кришне, когда ты это делаешь. Krishna says in the Bhagavad Gita, I am the taste in water. So wine is another form of liquid, but the prominent taste is also coming from Krishna. И Кришна – вкус воды. То есть он вкус жидкости. Таким образом, все, что является жидким, это вкус Кришны. So Prabhupada was encouraging the man to think of Krishna, because Prabhupada knew that if he's really thinking of Krishna, then gradually Krishna will guide him to give up the wine. Guru Maharaj, sorry, was a devotee or just a person, non-devotee? The man, he was some Indian man who lived in Indonesia. Was not devotee. Right, not devotee. Это был не преданный, а просто индус, который вот пришел к Шриле Прабхупаде. И постепенно, то есть благодаря тому, что этот человек помнил о Кришне, постепенно бы его вкус к вину ушел. Right. He was a pious Hindu man. Это был благочестивый индус. And he said he liked Krishna, he loved Krishna, but he also very attached to drinking. То есть он очень любил Кришну, был очень привязан к нему, но и также был привязан к алкоголю. Okay, go ahead. Имперсоналисты, пытающиеся избегать всего материального, иногда подвергают себя суровым аскезам, но при этом они упускают возможность служить Господу, и потому их отречение еще недостаточно для достижения совершенства. Известны случаи, когда имперсоналисты, практиковавшие такое искусственное отречение, никак не связанное с преданным служением, падали, вновь привлеченные материальной скверной. Даже в наше время есть довольно много людей, формально отрекшихся от мира, которые на словах признают истинность духовного бытия и ложность материального. Тем самым они демонстрируют свое показное отречение от материального мира. Но поскольку они не в состоянии подняться до уровня преданного служения, им не удается достичь своей цели, и чаще всего они снова возвращаются к материальной деятельности, посвящая себя филантропии или политике. Истории известно много подобных саньяси, которые отвергали материальный мир, объявляя его ложным, но потом вновь возвращались в него, так как не стремились обрести подлинный покой у лотосных стоп Господа. Just a minute. All right. So now Srila Prabhupada is discussing about impersonalists and how they also renounce the material world. Здесь Шрила Прабхупада говорит об имперсоналистах, которые также отрекаются от материального мира. Of course, the impersonalists are fond of saying Brahman Satyam Jagat Nitya, that the Brahman only is truth, and the Jagat, the material world, is false. And material world is? False. И имперсоналисты любят говорить, что Брахман является истиной, а материальный мир ложью. So in this way, the impersonalists want to avoid everything material. Таким образом, имперсоналисты избегают всего материального. And they may go away to the forest, or they may go in the mountains and live in a cave. Они могут уйти в лес или уйти жить в горы или жить в пещере.
And they may say, for example, I will not see any beautiful woman. Или они могут, например, сказать, я не буду смотреть ни на одну красивую женщину. And I will not touch any money. Я не прикоснусь к деньгам. And in this way they will try to avoid all kinds of material things. Таким образом, они пытаются избежать всякого рода материальных вещей. But they don't have, because they do like that, they don't have the opportunity to do service for Krishna. Но поскольку они так делают, у них нет возможности заниматься служением Кришне. So while they may be detached from the material world, their renunciation is not perfect. Да, они могут быть не привязаны к материальному миру, но их отречение не является совершенным. And Prabhupada explains how there are many times the impersonalist will again come back to the material world. After renouncing the material world, they again come back to the material world. И Шрила Прабхупада описывает, когда многие имперсоналисты, после того, как они отреклись от материального мира, им пришлось снова в него вернуться. Just like when the impersonalist takes sannyas, then it's understood that he's giving up the material world. Например, когда имперсоналист принимает саньяс, он понимает, что он отрекается от материального мира. And they will accept vows of very strict renunciation. И такие саньяси принимают обеты очень строгого отречения. But the devotee, however, he may also take sannyas, but his motive, his thinking is to use everything in the service of Krishna. Однако преданный тоже может принять саньясу, но его мышление, его мотивация состоит в том, чтобы использовать все ради служения Кришне. So a devotee does not give up. A devotee does not take sannyas to give up the world, but he takes sannyas to use it for Krishna's service. И поэтому преданный принимает саньясу не для того, чтобы отказаться от материального мира, а для того, чтобы использовать его в служении Кришне. So the impersonalists, they're giving up the material world, but they cannot just simply do nothing. They have to engage in some kind of activity. Имперсоналисты отрекаются от материального мира, но они не могут просто сидеть и ничего не делать. Они должны заниматься какой-то деятельностью. So in Bhagavad Gita, Lord Krishna and Arjuna discuss this, particularly in chapter 3 and then again in chapter 5. И в Бхагавад-гите Кришна и Арджуна обсуждают этот вопрос в третьей главе, особенно в пятой. And then again in chapter 18. И затем снова в 18 главе. And the conclusion always was that it's better to work rather than to give up work. И выводом всегда в этих случаях было то, что лучше работать, чем отказаться от работы. The devotee will renounce the fruit of the work. Преданный отрекается от плодов труда. But the impersonalist, he will renounce the work. He just gives up the work. Но имперсоналист отвергает саму работу, отвергает сам труд. Therefore, the fifth chapter of the Bhagavad Gita is called Karma Yoga, Action in Krishna Consciousness. И пятая глава Бхагавад-гиты называется «Карма-йога. Деятельность в сознании Кришны». For the impersonalists, they want to stop action. They think all action must be material. Что касается имперсоналистов, то они хотят прекратить всякую деятельность, поскольку они считают ее материальной. But for a devotee, he understands his action is for the service of Krishna, and he performs activities for the pleasure of Krishna. Но преданный знает, что вся его деятельность, она вся она посвящена Кришне, и поэтому он действует ради удовлетворения Кришны.
So, but they perform all kinds of activities and they give the fruit to Krishna. И поэтому преданные занимаются разного вида деятельностью и предлагают ее плоды Кришне. So Prabhupada explains that even the impersonalist may say that only the Brahman is truth and the material world is not true. И Шрила Прабхупада объясняет, что имперсоналисты могут сказать, что Брахман является истиной, а материальный мир истиной не является. In this way they try to renounce the world, they try to go away from the world. Таким образом, они пытаются отречься от материального мира и уйти от мирской жизни. And we see Mayavadi sannyasis, they will study Vedanta Sutra, and they will do a lot of meditation and speculation on the scriptures. И мы видим, что саньяси майявади, они изучают Веданта Сутру, отрекаются от мира, изучают Веданта Сутру, занимаются медитацией и много спекулируют по поводу ведических писаний, священных писаний. But after some time, they may come back again to take up material activities. Но спустя какое-то время они могут вновь вернуться, чтобы снова заниматься материальной деятельностью. Sometimes they get involved in politics, and sometimes they do social welfare work. Иногда они начинают заниматься политикой, а иногда вовлекаются в какую-то социальную деятельность. They may open a home for the orphans, for children with no mother and father, or they may open old people's home, or they may have a hospital even. Они могут открывать детские дома или дома престарелых, либо какие-то больницы. Haribo, are you there? Yes, okay. Do you hear me? Can you hear me? Okay. Yeah. So Prabhupada said there are many examples of sannyasis who do like this. They come back and they take up these material activities. И Шрила Прабхупада говорит, что есть много примеров саньяси, которые снова возвращались к материальной деятельности. In other words, they were not so satisfied with just studying scriptures and speculating on the absolute truth. Иными словами, они не были удовлетворены простым изучением священных писаний и с различного рода спекуляциями об абсолютной истине. Therefore, they come back into the material world and take up some material activities. И поэтому они возвращались в материальный мир и начинали заниматься материальной деятельностью. Although previously they had said the material world is not true, they've come back. They come back to the material world. И хотя ранее они говорили, что материальный мир не является истиной, тем не менее они снова возвращаются в него. Okay, go ahead. Мы не должны отвергать того, кто может быть, что может быть использовано в служении Господу. В этом секрет преданного служения. Нужно принимать все, что может найти применение в сознании Кришны и способствовать нашему совершенствованию в преданном служении. Например, для распространения движения сознания Кришны мы используем разнообразную технику. Диктофоны, печатные машинки, магнитофоны, микрофоны, самолеты. Иногда нам задают вопрос, почему же вы сами используете материальные вещи, если осуждаете прогресс материальной цивилизации? На самом деле мы его не осуждаем. Мы только просим людей делать все, что они делают в сознании Кришны. Это тот же самый принцип, на основании которого Кришна в Бхагавадгите советует Арджуне применить свои способности воина в преданном служении. Этим же принципом руководствуемся и мы, используя технику в служении Кришне. С таким отношением к Кришне, иначе говоря, в сознании Кришны, мы можем использовать все, что угодно. Если пишущую машинку можно использовать для распространения сознания Кришны, то наша обязанность воспользоваться ей. То же относится и к диктофону, и к любой другой вещи. Мы исходим из того, что Кришна — это все. И Он — причина и следствие. В этом мире нам ничего не принадлежит. Все принадлежит Кришне, и все должно использоваться для служения им. Такова наша точка зрения. So now Srila Prabhupada is
discussing how we can utilize everything in the service of Krishna. И сейчас Шрила Прабхупада рассказывает, как мы можем использовать все в служении Кришне. Well, not that just anything can be utilized in the service of Krishna, but something which is useful for helping us to advance Krishna consciousness should be accepted. Конечно, не все должно быть использовано в служении Кришне, но мы должны использовать все то, что поможет продвинуть нас в сознании Кришны. Just like we are not against the internet and communication, Wi-Fi and so many mobile networks which are there, we use them for Krishna's service. Например, мы не против интернета и Wi-Fi и каких-то других технических вещей и сетей. Мы можем их использовать, мы просто используем их в служении Кришне. Of course, we have to be very careful that we use them only for Krishna's service and not for anything else. Конечно, мы должны быть очень внимательны, что мы в том, что мы используем их только для служения Кришне, а не для чего-то еще. Just like there was one brahmachari in a temple, and he was very eager to get a mobile phone. He said, oh, if I get a mobile phone, I can use it to contact so many people, to do a lot of preaching. Как один брамачари в храме прям горел желанием обрести мобильный телефон, и он говорил, о, если я получу мобильный телефон, то у меня будет так много контактов, и я смогу использовать этот телефон для проповеди. But then after getting the mobile phone, it was saw that the brahmachari was using the phone not just for preaching, but also to watch movies. Но после того, как он получил этот телефон, он стал использовать его не только для проповеди, но и для того, чтобы смотреть фильмы. And sometimes he was also playing some of the games which are there in the mobile phone. Иногда он даже играл в игры, которые были на этом мобильном телефоне. And so there are many deviations which come from using these kind of things. И таким образом очень много очень много всяких сейчас секундочку deviation. Таким образом очень много отклонений приходит из такого рода вещей. We're not against motor cars, but how do you use a motor car? Are we using it for Krishna? И мы не против мотоциклов, но как вы их используете для Кришны? Just like in the times of the Gaudiya Math, Bhaktisiddhanta Sarasvati was the founder acharya of the Gaudiya Math. And he purchased one motor car. И, например, когда Бхактисиддханта Сарасвати был руководителем Гаудия Матха, он купил один автомобиль. But sometimes people would take the motor car to go and see the doctor. So Bhaktisiddhanta Sarasvati said, this is not good. He said, the car is for the service of Krishna, for preaching. If you want to go and see the doctor, you should go yourself, not with the motor car. Но иногда люди использовали эту машину для того, чтобы, например, поехать к доктору или еще куда-то. И Бхактисиддханта Сарасвати говорил, это не для служения Кришне. Если вам нужно поехать к доктору, то делайте это сами, но не используйте при этом машину. So we have to be careful how we use everything in Krishna's service. Поэтому мы очень внимательно должны относиться к тому, как мы используем что-либо в сознании, в служении Кришне. Someone may say, I need this motor car or I need this mobile phone for my service to Krishna. Кто-то может сказать, мне нужна вот эта машина, либо этот телефон для того, чтобы служить Кришне. But we may also use it for sense gratification. Но мы также можем использовать все это для чувственных наслаждений. Now, if you use it for Krishna's service, that's good. But if you use it for sense gratification, that's not good.
И если вы используете все эти вещи для служения Кришне, то это хорошо, а если нет для служения Кришне, то это не очень хорошо. So we have to be very cautious about how we use everything. То есть мы очень внимательно должны относиться к тому, как мы используем вещи. And certainly people watch, people are looking to see the society, to see the devotees, to see how they behave and what they're doing. И часто люди смотрят на преданных, на их поведение, на их действия. I was doing some preaching work in one country. It was in the Middle East, and I was trying to make some life member, and I was requesting one Indian man to become a life member. Однажды я проповедовал на Среднем Востоке, и я пытался привлечь одного индуса к пожизненному членству. So he said to me, he said, well, I saw you people. He said, I was in Europe, and I saw in Europe how you people have very nice cars. И он сказал, я был в Европе и видел ваших людей, и у всех у них очень хорошие машины. Of course, this is in days when our devotee was ashram-based, the people living in the temple, they were full-time devotees, and the temple had bought cars for the use of the devotees. И в те дни преданные были постоянно жили в храме, и храм покупали им машины, чтобы они могли ими пользоваться. Of course, nowadays, you know, all devotees, a lot of devotees have cars, but they're not full-time devotees. You know, they have car for their business or for their job. И сейчас у многих преданных тоже есть машины, но они не живут, такие преданные не живут в храме, и они используют эти машины для своей жизни, для работы, для бизнеса. So in Srila Prabhupada's time we had cars. The temple would buy cars, and the devotees would use the cars for going for preaching, to go out for sankirtan. И во времена Шрилы Прабхупады мы жили в храмах, и храмы покупали машины, и мы использовали их для того, чтобы проповедовать. So this man was envious. He said, "You people have better cars than I have." И этот человек, он был, он завидовал. У вас даже лучше машина, чем у меня. Машины лучше, чем у меня. So he was jealous that he said, you people, he said, you don't work, but you have better cars, you drive better cars than I do, and I'm working, I'm making, trying to do business, make money. You're coming to me and ask me for donations. И он говорил, вы не работаете, у вас лучше машины, чем у меня, а я работаю, прикладываю к этому усилия, а вы приходите ко мне и просите еще и пожертвования. So he didn't appreciate the fact that, you know, we could get good cars for the service of Krishna. И он не оценил тот факт, что мы можем использовать машины для служения Кришне. I explained to him, I said, Krishna is not a poor man. Krishna provides for the devotees. Я объяснил ему, Кришна, он не бедняк, он устраивает для преданных все. Other people may have a different opinion. When they see the devotees drive good cars, they may have more respect for the devotees. А у других людей может быть другое мнение на этот счет, когда они видят преданных на хороших машинах, и они думают, что эти люди, они хорошие. Они испытывают к ним уважение. Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati drove in a car because he knew people would give him more respect. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати ездил на автомобиле и new people. Yes. И новые люди очень выказывали ему уважение. And when he would go to visit politicians and government leaders, he would go to visit different European people who were living there in India, and he would preach to them. So he would come in a nice car.
И когда он ездил, допустим, в правительство, либо к политикам, либо к европейцам, чтобы побеседовать с ними, он всегда приезжал на этой машине. When Prabhupada came to Hong Kong one time, the devotee in charge of the Hong Kong temple arranged for one Indian man's Rolls Royce to pick up Prabhupada from the airport. Когда однажды Шрила Прабхупада приехал в Гонконг, преданные организовали все таким образом, что один индус дал свой Rolls-Royce, чтобы встретить Шрилу Прабхупаду в аэропорту. The man was a very successful businessman, and he had this very, very expensive car, a Rolls-Royce car, a luxury car, and he gave it for Prabhupada to pick him up from the airport. Этот человек был очень успешным бизнесменом, у него была эта роскошная машина Rolls-Royce, он дал ее Шриле Прабхупаде, чтобы его могли встретить в аэропорту. And then the devotees had also arranged that Prabhupada would stay in a luxury hotel in Hong Kong, and they had a penthouse suite for Prabhupada to stay in. И также преданные организовали роскошный отель Шриле Прабхупаде в Гонконге, penthouse с красивым видом. The penthouse suite was actually given by the same man who gave the car. Was an Indian man who owned the hotel, and he was pious and devoted, and he wanted to do some service for Prabhupada. И на самом деле этот пентхаус был предоставлен тем же индусом, который был владельцем этого отеля. Он был очень благочестивым и очень преданным, и он хотел как-то послужить Шриле Прабхупаде. So some reporters came to interview Prabhupada, and they said to Prabhupada that you seem to enjoy a very high standard of life, that you came in this big car and you're staying here in this big hotel. И репортеры пришли к Шриле Прабхупаде и чтобы задать вопросы, и они сказали: похоже, что вы ведете очень шикарную жизнь, вы используете такую машину и остановились в таком большом отеле. And they said, isn't this unusual for somebody who's supposed to be a holy man, a renunciate, that you have this high standard of living? И разве это то, что может себе позволить святой человек, тот, кто ведет отреченный образ жизни? У вас такой высокий стандарт жизненный? So Prabhupada explained to them, he said, my disciples arranged these for me. I did not demand them. My disciples offered them to me. И Шрила Прабхупада ответил, что это все организовали мои ученики, я их не просил. But then Prabhupada said to them, he said, if I was living under a tree, you would not come to see me. И при этом Шрила Прабхупада сказал, но если я бы жил под деревом, то вы бы ко мне не пришли. Someone may ride the bicycle, it doesn't mean that he's a genuine holy man. Кто-то, например, ездит на велосипеде, но это не значит, что он искренний святой человек. So you have to learn how to recognize the holy person. То есть вы должны научиться, как определять, как видеть святого человека, как узнавать его. So Srila Prabhupada was utilizing the principle of Rupa Goswami, renunciation in relation to Krishna. Таким образом, Шрила Прабхупада использовал этот принцип, который дал Шрила Рупа Госвами, отречение в сознании Кришны. Live in a nice hotel, if Krishna wants, but the devotee is not anxious to live in the big hotel. Можно жить в хорошем отеле, если Кришна этого пожелает, но преданные не стремятся к такого рода вещам, к такого рода большим отелям. Just like Prabhupada stayed there in Hong Kong in the hotel for a few days, then he went to India and he went to Bhubaneswar and he stayed with one of his disciples there in Bhubaneswar, and they only had a couple of mud huts, and Prabhupada stayed there for many days. A couple of mud huts.
houses made out of mud. И, ну, после вот этого, вот, после Гонконга, Шрила Прабхупада отправился к одному из своих учеников, Бхубанешвар, и там они жили в таком глиняном доме, и таким образом он провел там достаточное количество времени. So Prabhupada was very comfortable, very happy to stay there in this very simple dwelling place in a village in India. И Шрила Прабхупада себя чувствовал очень хорошо, очень комфортно в такой хижине в деревне. So Prabhupada did not demand certain facilities. He accepted whatever was offered by the arrangement of Krishna. И Шрила Прабхупада не прилагал какого-либо рода усилий, он просто пользовался тем, что давал ему Кришна. And in every situation, the duty, the business is the same, that the devotee simply comes to present Krishna consciousness. I didn't catch what you did. A devotee, in every situation, the devotee comes and his business is simply to present the teachings of Lord Krishna. В любой ситуации, когда приходит преданный, его задача просто дать учение Господа Кришны. The devotee thinks, I've come here, let me do something for Krishna. И преданный думает, если я пришел сюда, дай-ка я сделаю что-нибудь для Кришны. Just like Prabhupada went to Malaysia, and there was no temple there, but some devotees had gone there to preach. So Srila Prabhupada came there. Однажды Шрила Прабхупада отправился в Малайзию, там не было храма, однако некоторые преданные поехали туда проповедовать, и поэтому туда приехал и Шрила Прабхупада. So in those days there was no highway, and the roads were not very good, and the car did not have air conditioning, and Prabhupada had to drive in the car for many hours to go to the other city for the program. И в те времена еще не было никаких автомобильных дорог, трасс, и Шрила Прабхупада, ему пришлось ехать довольно-таки долгий путь на машине без кондиционера. And so when Prabhupada got there, devotees were saying to Prabhupada, take some rest, Prabhupada. И когда Шрила Прабхупада туда приехал, преданные предложили ему отдохнуть. But Srila Prabhupada said, I've taken so much trouble to come here. He said, I want to preach. Но Шрила Прабхупада ответил, мне пришлось преодолеть столько много трудностей, чтобы приехать сюда, и я хочу проповедовать. He said, I did not undergo the austerity of coming here just to take some rest. I've come here to preach. Я не буду, Шрила Прабхупада сказал, я испытал так много аскез не для того, чтобы приехать сюда и отдыхать. Я приехал ради того, чтобы проповедовать. In a similar manner, we see here Prabhupada is referring to Arjuna on the battlefield at Kurukshetra, and Krishna is telling Arjuna that he should fight, he should take part in the battle. И подобным же образом Шрила Прабхупада говорит о Кришне и Арджуне, когда Кришна говорит Арджуне, ты должен сражаться. So devotee wants to utilize his abilities in Krishna's service. Таким образом, преданный должен использовать все свои способности в служении Кришне. Prabhupada's ability was for preaching and spreading Krishna consciousness. Способности Шрилы Прабхупады заключались в проповеди и распространении сознания Кришны. So wherever he went, he was thinking like that, how he can inject some Krishna consciousness into the devotee, into the people. И куда бы он ни отправился, он всегда думал, как мы можем внести сознание Кришны в сознание людей. So we utilize technology, we utilize motor transportation and aeroplanes and whatever is provided by the grace of Krishna.
Таким образом, мы используем технологии, машины, самолеты, все, что существует ради служения Кришне. And Prabhupada said it would be foolish not to accept them if we can use them in Krishna's service. И Шрила Прабхупада говорил, что было бы глупо не использовать все эти вещи в служении Кришне. But if we don't have them, we can still go on with devotional service. Но если у нас всего этого нет, мы все еще можем продолжать свое преданное служение. It's not that because we don't have facilities, we cannot serve Krishna. Это не значит, что у нас, если нет каких-то средств, мы не можем служить Кришне. So we have to have the proper vision, the proper understanding in engaging in Krishna's service. У нас должно быть правильное видение, правильное понимание преданного служения. Sometimes we have nice facilities, we may have money and many devotees, and other times there's no money and there's no devotees. Иногда у нас есть и средства, и деньги, а в некоторых случаях нет ни того, ни другого. Шрила Прабхупада would go everywhere, wherever there was the opportunity, he wanted to go to preach. И Шрила Прабхупада ездил везде, где была возможность проповедовать. He would put the seed, plant the seed of devotion. Он клал семя преданности в это место. Just like Prabhupada went to Moscow, he put the seed, he planted the seed. И подобно тому, как Шрила Прабхупада приезжал в Москву, он посадил это семечко. And after Prabhupada, then so many other devotees went, and they also planted seeds, and they watered the seeds, and they gardened, they did the gardening very nicely to take care of the seeds. И после того, как Шрила Прабхупада посадил это семечко, посадил эти семена, туда стали приезжать, в эти места приезжали преданные и также садили семена и поливали их, заботились о них. So many devotees sacrificed so many years going there to Russia to preach, to give Krishna consciousness. Так много преданных пожертвовали многими годами, чтобы приезжать в Россию и распространять там сознание Кришны. Now they could be more comfortable, they could have more facilities in other places. В других местах могло быть больше комфорта, либо больше каких-то средств. But for the sake of Lord Chaitanya's movement, instead of pleasing Srila Prabhupada, the devotees accepted some difficulties. Но ради во имя движения Господа Чайтаньи и ради Шрилы Прабхупады преданные испытывали разного рода трудности. So that is actual renunciation. Это и есть истинное отречение. All right, we will stop here. Сегодня мы здесь остановимся. Are there any questions? Есть ли какие-то вопросы? Yes, there are some questions in the chat. Александр Прабу. Мне задать вопрос? Хорошо, я прочитаю. Харе Кришна, ваше святейшество, обсуждали с преданными 16 главу Бхагавад-гиты. Прозвучало утверждение, что существует два вида людей, демоны и преданные. И так как невежественные люди не предаются Шри Кришне, то их отнесли к демонам. Это так? И второй вопрос. Кто такой человек, который получил духовное знание, но не следует, не желает предаваться? Получил ли он знание на самом деле? There are two questions. Hare Krishna, Your Holiness, we discussed chapter 16 of Bhagavad Gita with the devotees. And there was a statement that there are two types of people, demons and devotees. And because ignorant people do not surrender to Sri Krishna, they are considered to be demons. Is it true? Well, yes, it's true.
Да, это правда, это ответ на первый вопрос. There are only two kinds of people. There are the devotees and there are the demons. Now, they may be a demon in relation to one thing, does not mean they're demonic in every way. Да, существуют два типа людей, демоны и преданные. И человек может быть демоном по отношению к какой-то определенной вещи, но это не значит, что он является демоничным во всех отношениях. When we say demon, it doesn't mean they're big demons, you know, like really, out to destroy the world. But they have that mentality which is against the principle of loving service to Krishna. И когда мы говорим демон, это не значит, что это что-то ужасное, который разрушает мир. Нет, это значит, что у него такой менталитет, который не принимает любовного преданного служения Кришне. We're all demons in this material world. We're trying to become devotees. Мы все демоны в этом материальном мире, мы пытаемся быть преданными. Don't think because we're a devotee, we're not demons. We also have demonic tendencies, even though we may be devotee in some ways. И не думайте, что если мы преданные, то мы не можем быть демонами. То есть у нас есть демонические тенденции. But demons can be made into devotees. Но демонам можно превратить в преданным. This is Lord Chaitanya's principle. In the Kali Yuga, everybody's a demon, but they can be made devotees by the mercy of a devotee. Это принцип Господа Чайтанья. В Кали-Югу все являются демонами, но из них можно сделать преданных благодаря милости преданного. Just a second. Guru Maharaj, excuse me. So Krishna is in everyone's heart. So everyone can become a devotee. Таким образом, Кришна находится в сердце каждого, и каждый может стать преданным. We shouldn't discriminate against someone just because he doesn't accept Krishna consciousness. Мы можем проводить дискриминацию тех, кто просто не в сознании Кришны. Rather, we should think how to bring him into Krishna consciousness. Вместо этого мы должны думать, а как привести их в сознание Кришны. How to make him favorable to Krishna. Как сделать их полезными Кришне. In material life, we all have. If we have sometimes good qualities, we have sometimes very bad qualities. So the good qualities are the sign of the devotee, and the bad qualities are the sign of the demon. И в материальном мире у нас есть и хорошие, и плохие качества, и хорошие качества, они это признак преданного, а плохие качества это признак демона. But still. We shouldn't think, oh, it's a demon, kill him, you know. Rather, we have to understand that he's gone away from Krishna. We have to think how to bring him back to Krishna. То есть мы не должны в любом случае думать, о, это демон, и мы должны его убить. Нет, мы должны думать, что он отвернулся от Кришны, а мы должны привести его обратно к Кришне. They don't have to remain demons. Они не должны оставаться демонами. So we have to understand this statement properly. Поэтому мы должны правильно понимать это утверждение. Yeah. Somebody else told me they didn't like that there's only two kinds of people. They said there should be more. There should be another kind of person. They said I may not be a devotee, but I'm not a demon. Well. This is just what the term which Krishna uses in the Bhagavad Gita. И, например, если
есть и преданные демоны, а есть третий тип людей, что я и не демон, и не преданный, и об этом Кришна говорит в Бхагавад-гите. A person is known by his nature, by his qualities. Человека узнают по его природе, по его качествам. Now, somebody who is very proud and angry and irritable, this is the demoniac nature. И человек, который очень гордится, и он, he's proud and angry, зол, and gets upset very easily, always quarreling and fighting with others. Очень быстро обижается, всегда ссорится с другими людьми, все время спорит. And thinks he's always right, nobody else is right. He's right. И думает, что только он прав. So this is more influence of the mode of passion and ignorance. И тут больше проявляется влияние гуны страсти, гуны невежества. But somebody who is truthful and who is peaceful and who is tolerant, this is the devotee quality. This is the divine nature. А тот, кто правдив, удовлетворен и смиренен, это божественные качества, это преданный. So we have to look at the qualities of the person. Then we can understand where he is situated. Is he the devotee or is he a demon? То есть мы должны смотреть на качество человека, и по ним мы поймем, на каком уровне он находится, является ли он преданным или же он демон. We have some devotee qualities, we have some demon qualities. У нас есть какие-то качества преданного, а какие-то демонические качества. We should want to get rid of the demon qualities and cultivate more the devotee qualities. И мы хотим избавиться от демонических качеств и больше приобрести качество преданного. That will be pleasing to Krishna. И это порадует Кришну. Is it clear? Этот момент понятен, да, Александр? There's no sound, but there is another question. The second question. Who is a person who has received spiritual knowledge but doesn't follow, doesn't want to surrender? Did he actually receive this knowledge or not? Well, we could say externally he received it, but it didn't go in his heart. И второй вопрос, кто такой человек, который получил духовное знание, но не следует, не желает предаваться, получил ли он это знание на самом деле? И Гуру Махарадж отвечает, что он может принять это внешне, но он не впустил его в свое сердце. He didn't take advantage of the knowledge. Он не получил блага от этого знания. He didn't apply it. Он не применил его. So his acceptance of the knowledge was simply superficial. It was not actual acceptance. И его принятие этого знания было просто поверхностным. Он не принял его на самом деле. But the knowledge is still there, and at any time he may change and he may take up the knowledge. Но знание все еще остается в нем, и в любое время он может принять его и измениться. So we have to see what will happen, what's he going to do in the future. Is he going to take the knowledge or is he not going to use it? И мы просто должны подождать и посмотреть, что произойдет в будущем, примет ли он знания или нет. He was fortunate that he was given the chance to take up Krishna consciousness. И он
у него ему дается шанс, чтобы принять сознание Кришны. He was given the knowledge. Ему было дано знание. He just didn't apply it. He just doesn't use it. Он просто не применил его на практике, не воспользовался. So we can only hope that at some time in the future he will change and he will use it. И мы можем просто только надеяться на то, что когда-нибудь в будущем этот человек изменится и сможет применить это знание. Mm-hmm. Next question. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. В лекции Гуру Махарадж вы сказали, что преданный не отказывается от работы, он предлагает плоды Кришне. У меня такой вопрос. Можно ли хотеть в начале пути преданного служения меньше работать, чтобы больше служить Кришне более прямо? Или это просто желание освобождения и наслаждения? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, dear devotees, please accept my obeisances. In your lecture, Guru Maharaj, you said that a devotee doesn't give up work. He offers fruits to Krishna. And the question is it possible to want to work less at the beginning of the process of devotional service in order to serve Krishna more, more directly? Or is it just a desire for liberation and enjoyment? Thank you. Well, working for Krishna is required. Not that you give up work, but we work for Krishna. So you said is it possible to give up work to do more service for Krishna. So to do more service for Krishna, that is work. That is not give up, but just work less. She said like this. Work less. But you're not giving up work, you're going to work for Krishna. You're going to give up the ordinary work, which is not for Krishna, maybe some karmic job. You're going to give up that work so that you have more time to do work for Krishna. И то есть вы можете как-то отказаться от своей кармической работы, но при этом вы не отказываетесь от работы совсем. Вы работаете ради Кришны, больше вы исполняете работы ради Кришны. So yeah, you can do that. Very good. Да, вы можете это делать очень хорошо. But don't give up work just to be lazy. Be enthusiastic to do work for Krishna. Но не бросайте работу просто так, то есть не ленитесь, а будьте в энтузиазме и работайте для Кришны. Окей. Татьяна, я не поняла немножко. Как понять, быть в энтузиазме? How to be in enthusiasm and work for Krishna? Ну, то есть Гуру Махарадж что сказал, что нужно продолжать работать, но не лениться, или как вот он сказал, работать для Кришны, вот не поняла, что значит работать для Кришны? I don't understand what does it mean to work for Krishna. And don't be lazy. Work for Krishna means you work in the temple, you work with the devotees. You preach Krishna consciousness, or you serve the deities, you cook for Krishna. It's all work for Krishna. То есть работа для Кришны это то, что ты делаешь в храме, помогать преданным, проповедовать, служить божествам, готовить для Кришны. In the temple, there's many services to be done. If you can help in the services, that's working for Krishna. И в храме всегда есть много вещей, которые нужно сделать, и если вы будете этим заниматься, то это будет работой для Кришны. Working for Krishna is pleasing Krishna's devotees, giving pleasure to Krishna's devotees. И работа для Кришны, она приносит радость его преданным. And being enthusiastic means you do everything eagerly, you're not reluctant, but you're very eager, very happy to do service for Krishna. И
быть в энтузиазме, это значит, что быть всегда гореть желанием что-то делать для Кришны. So being enthusiastic, how do you become enthusiastic? You just be enthusiastic, be happy. You should think service to Krishna, this is taking me out of the material world, it's freeing me from birth and death. We should be very happy about that. И чтобы быть энтузиастичным, нужно быть энтузиастичным, то есть быть счастливым от того, что вот эта вот деятельность для Кришны, эта работа для Кришны, она освобождает меня от этого материального мира. Okay. Next question. Yeah. В Радхарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна. Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные, примитивные, смиренные поклоны. Спасибо большое за лекцию. В начале лекции говорилось о том, что у нас должно быть руководство, шикша, на месте. Если в храме этот преданный не принимает шикшу, но занимается преданным служением, и еще может читать пранаму мантру или даже получить первое и второе посвящение, но шикши как таковой не имеет, все равно остается независимым в своих поступках. К чему такое поведение приводит? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble blessings. He is so glorious to Srila Prabhupada. Thank you for the lecture. At the beginning of the lecture, it was said that we should have a guide. We should have shiksha on the place, on the place. And if this devotee doesn't take shiksha in the temple, but is engaged in devotional service and can still recite the pranama mantra or even receive the first and second initiations, but he doesn't have shiksha still he still remains independent in his actions. What does this behavior lead to? Thank you. Well, it may be that gradually he will lose his interest in devotional service. Это значит, что постепенно он может утратить интерес к преданному служению. It will be difficult to keep up his practice without having proper association. То есть ему будет очень сложно продолжать без должного общения. So that tendency to be away from the devotees and to be independent is not helpful for our Krishna consciousness. И эта тенденция быть на расстоянии от преданных, она не является хорошей для нашего сознания Кришны. Yeah, sometimes we know devotees have that tendency, they think, well, I'm initiated now, so I'm already back to Godhead. But it's not so easy. Мы знаем, что иногда преданные думают, ну я уже инициированный, я уже практически вернулся от Бога к Богу. Но на самом деле это не так уж и просто. The initiation is certainly good, but we have to continue, we have to go on with our spiritual practice. И инициация это, конечно, хорошо, но мы должны продолжать заниматься своей духовной практикой. So chanting and hearing are done in the association of devotees. И слушание и воспевание — это все процессы, которыми занимаются в общении с преданными. We may not be able to associate very often, but sometimes we have to take advantage of the association. Возможно, мы не можем очень часто общаться с преданными, но тем не менее мы должны извлекать из этого общения благо. You have to be willing to make some sacrifices.
У вас должно быть желание делать какие-то жертвы ради этого. We know sometimes it's difficult to be in the association of devotees, but we have to tolerate that. Мы знаем, что иногда очень сложно общаться с преданными, но мы должны терпеть это. Yeah. Next question. Yeah. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо, Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные. Пожалуйста, примите мои смиренные поклоны, вся слава Шриле Прабхупаде. Полезно ли нам обсуждать свои проблемы в кругу преданных, и каким образом это обсуждение может перейти в праджальпу, в мирские разговоры? И может ли обсуждение шастр тоже перейти в праджальпу? Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, dear devotees, please accept my humble obeisances, all glories to Шриле Прабхупаде. Is it useful for us to discuss our problems with the devotees, and how can this discussion lead to prajalpa, to just mundane conversations? And can the discussion of the shastras also pass into prajalpa? Thank you. Yes, it's good to discuss your problems with devotee, but not with just any devotee. Да, это хорошо обсуждать свои проблемы с преданными, но не с каждым преданным их стоит обсуждать. You have some we have some problem in our life. It's good to discuss it with another devotee, because the other devotee may be able to help us with that problem. But you have to be careful who you choose to discuss it with. И если у нас какие-то есть проблемы в жизни, то хорошо, если вы можете обсудить их с другим человеком, с другим преданным, но вы должны быть очень внимательны к тому, кого вы выбираете в собеседнике. Then you say, can it become prajalpa? Well, it could become prajalpa. It's up to you how you discuss the problem. It doesn't need to become prajalpa, but it could do. И этот разговор может перетечь в праджалпу, но это не обязательно. То есть вы решаете, будет ли это праджалпа или нет. Но это может быть так. And then, the discussion of the shastras also pass into праджалпа? Well, yes, of course. And anything you discuss can be. Even you're discussing the shastra, it could also become prajalpa. И даже если вы обсуждаете шастры, то это также может стать праджалпой. It's up to us how we discuss things. Это все зависит от нас, как мы эти вещи обсуждаем. If we want to be Krishna conscious, if we want to be focused on Krishna, we can be. But if we want to bring in the mundane things of the material world, it can also become mundane. Если мы думаем о Кришне и мы обсуждаем все в сознании Кришны, то весь разговор он прожалко не превращается. Если мы думаем о каких-то мирских таких обыденных вещах, то разговор в это русло и перетекает. So there's a good and there's a bad to everything. It's up to us how we use it. То есть во всем есть и хорошее, и плохое, и уже от нас зависит, как мы этим пользуемся. At the same time, we should be careful not to criticize other people. И в то же самое время мы должны быть очень осторожны, чтобы не критиковать других людей. If you're not satisfied with how people are discussing and talking, if you feel that it's become very mundane, then you simply have to leave that association. И если вы, например, понимаете, что разговор становится уже мирским, и он вас не удовлетворяет, то вам лучше покинуть это место. We have to
have a little intelligence to know who to hear from and who not to hear from. То есть у нас должен быть разум, а от кого слушать, а от кого слушать не нужно. So devotional service is like a very fine line. What is Krishna consciousness and what is not Krishna consciousness? Sometimes it's a little hard to know. Are we in Krishna consciousness or not? И сознание Кришны — это очень тонкая грань. Мы должны понимать, находимся ли мы в сознании Кришны или нет. A devotee may have good intentions, he may mean well, but somehow he may go off track. Would you repeat this, Guru Maharaj? A devotee may have good intentions. He means well. He wants to discuss about Krishna. И иногда у преданного очень хорошее намерение, и он хочет обсуждать темы, связанные с Кришной. But somehow he goes away from Krishna and he brings up other things which have no connection with devotional service. Но так или иначе он каким-то образом может уйти от разговора о Кришне и погрузиться совсем в другие вещи, что которые к Кришне отношения не имеют. So it doesn't mean he's in Maya. Это не значит, что он в Майе. Maybe he's just bringing up other things to give example. To help us to understand better. Возможно, он говорит о каких-то других вещах, просто приводя пример, чтобы мы что-то лучше поняли. So we should be very careful before we criticize or condemn someone. We should be concerned with our own self, that I don't want to speak prajapati. И мы должны быть очень осторожны, когда мы критикуем или осуждаем других людей. То есть мы должны понимать, что я не хочу заниматься праджапой. At the same time, we have to live in this material world. And there will be things, there will be mundane issues to deal with. Но тем не менее мы живем в этом материальном мире, и здесь всегда будут какие-то обыденные вещи, которые мы должны будем решать. People may say, talking about COVID, the COVID disease, that this is prajapa. Например, люди говорят о ковиде, да, об этом заболевании, и вот это уже праджапа. But at the same time, we have to live with the threat of this disease. We have to be conscious of the situation. Но тем не менее мы должны очень сознательно относиться к этой ситуации. So we cannot ignore it. We have to know what's going on. Мы не можем игнорировать ее. Мы должны понимать, что происходит. So sometimes it's difficult. Not easy. Поэтому иногда это сложно, не так-то просто. We have to pray to Krishna to help us. Мы должны молиться Кришне, чтобы он помог нам. Okay. Another question from the chat. Наше тело стареет, болеет, умирает. Мы все равно будем это проходить. Правда ли, что когда развивается сознание Кришны, мы будем как-то иначе проходить эти процессы? Мы будем не так чувствовать боль, или это все по милости? Our body ages, gets sick and dies. We will go through these things anyway. Is it true that when we develop Krishna consciousness? We will somehow go through this process differently. Are we going to feel the pain differently, or is it all a mercy? Well, it depends on our consciousness. For some devotee it will be mercy, and for other devotees it will be pain.
Все зависит от нашего сознания. То есть для одних преданных это будет милость, а для других это будет боль. It's up to the individual how he views everything. If he's a very advanced devotee, he may say Krishna's mercy. То есть все зависит от самого человека, от того, как он все задействует. Если это очень, если это продвинутый, возвышенный преданный, то он думает, что это милость Кришны. But it also depends on the circumstances, the particular situation which is in. Но это также зависит от обстоятельств, от той определенной ситуации, в которой он находится. For somebody, it may just be a small thing, so he can easily say Krishna's mercy. And for somebody else, it may be a big issue, and he finds it very painful and very difficult to deal with. И у кого-то это, допустим, может быть какой-то легкий вопрос, и он будет думать, вот это милость Кришны, а у кого-то это будет достаточно такая серьезная проблема, задача, и он для него это будет очень болезненно. Any other questions? Yes, Матриджи Валя, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, примите мои поклоны Махараджу, Нарасимха Махараджу, преданные. Я вот хотела вернуться там к вопросу Елены Дмитриевой. Правильно ли я поняла, что вот работа помогает материально поддерживать, ну, в частности, себя немного, то есть поддержание семьи, себя. И если ты задействуешь деньги на проповедь, храм, на обучение в сознании Кришны, преданным помогаешь, то это одухотворяет деятельность. Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, and dear devotees, please accept my humble obeisances. Am I understand correctly that our work helps us to support ourselves and support the preaching of the temple and the devotees finally, and then to spiritualize the activity. Yes, that's exactly what Krishna consciousness is. Да, это и есть сознание Кришны. We want to spiritualize our activities. Мы должны одухотворять свою деятельность. So one in Krishna consciousness, his activities are all in relation to Krishna, that's spiritual. И если человек находится в сознании Кришны, и вся его деятельность связана с Кришной, то тогда она духовна. For the advanced devotees, then they see everything as Krishna's energy, and everywhere is Krishna's property. Возвышенные преданные видят во всем энергию Кришны и видят во всем собственность Кришны. They don't see the material world as being something separate from Krishna. They see it also as the Krishna's energy. Они не отделяют материальный мир от Кришны. Они во всем, они видят в нем энергию Кришны. And they want to use it all for the service of Krishna. И они хотят все это задействовать в служении Кришне. We don't have to give up anything, but we just have to use it nicely for Krishna's service. Мы не должны ни от чего отказываться, мы просто должны это задействовать самым лучшим образом в служении Кришне. So I think your understanding is very good. Я думаю, что у вас очень хорошее понимание. Yeah? No more questions in the chat. Should I ask if there are any questions? Yeah. Yeah. Есть ли еще вопросы, дорогие преданные? Is today Ekadasi day? Six today.
Нет, no. Хари Кришна. Да. А можно тут вот по завтрашнему Экадыше, как Нарасимха Махарадж вот рекомендует его провести? Хари Кришна. How would you recommend to spend tomorrow's Ekadashi? Yeah, tomorrow's Ekadashi, right. Same here. How do I recommend to spend Ekadashi? Yeah. Well, ideally, is we want to do more chanting on Ekadashi. В идеале мы должны больше повторять в Экадаши. When I joined the Krishna Consciousness Movement, we were every day going out on Sankirtan, but on Ekadasi, we would not go out in the morning. We would stay back to clean the temple and to chant more rounds. И когда я был молод и пришел в храм, мы обычно каждый день ходили на Санкиртану, но в Экадаши мы обычно оставались в храме, убирались и до обеда и вычитывали больше кругов. And of course, we would not take breakfast also in the morning on Ekadasi. И в Экадаши мы не завтракали. But we would take a very good lunch. Но у нас был очень хороший обед. And we would try to do more chanting and reading. И мы старались больше вычитать кругов и больше прочитать. So Ekadasi is a day. Bhaktivinoda Thakur has written in his song, Vaishnava song, Shuddha Bhakta. He said, the holy days like Ekadasi and Janmashtami become the mother of devotion for those devotees who take shelter of them. И Бхактисиддханта Сарасвати Такур писал, что такие дни, как Экадаши, и святые дни, такие святые дни, как Экадаши, и Джанмаштами становятся матерью тех, кто... The mother of those who... Take shelter. Становятся матерью тех, кто принимает прибежище у них. In other words, if we observe the Ekadasi nicely, then we get more devotion. Другими словами, если мы хорошо соблюдаем Экадаши, то тогда мы получаем больше преданности. Ekadasi is a day which is very dear to Lord Krishna. Экадаши — это тот день, который очень дорог Господу Кришне. So we want to remember Krishna, make a real direct effort to remember Krishna more on the Ekadasi day. И мы прилагаем больше непосредственных усилий, чтобы помнить о Кришне в день Экадаши. And we are encouraged to minimize material activities. И мы призываем вас минимизировать какую-то материальную деятельность. Just like in Mayapur, on the Ekadasi day, the office would be closed. Как здесь, в Майяпуре, в Экадаши офис закрыт. The office, in other words, where people are giving out money and paying bills and so on, all that's not done on Ekadasi. То есть офис это там, где вот люди там оплачивают счета, как-то вот с деньгами все всякие операции проходят. То есть в Экадаши это все закрыто. Devotees want to do more chanting, and hearing. То есть преданные больше читают и слушают. So that is how to observe Ekadasi. Это то, как следует проводить Экадаши. And of course, it is required we don't eat any grain or beans. И, конечно же, мы не должны есть зернобобовые. We don't take rice or chapatis or bread. We eat Ekadasi prasadam. То есть мы не едим рис, чапати или хлеб, мы принимаем Экадашный прасад. And this is very good for our material health, because it means at least once every 2 weeks we're minimizing our intake of food.
И это очень хорошо для нашего материального здоровья. Это значит, что один раз в две недели мы не минимизируем свой прием пищи. Generally, we have the tendency to eat more. Обычно у нас есть тенденция есть больше. But Ekadashi is a day where we eat a bit less. Но Экадаши это такой день, когда мы едим меньше. That allows our system to have a little bit of a rest. Это позволяет нашему организму немного отдохнуть. And that's good. It's good for our body. Это хорошо для тела. Okay. There is a question about Экадаши. Хорошо ли, важно ли детям соблюдать Экадаши? Такой вопрос. Is it important for children to observe Экадаши? Well, it's certainly nice if they observe the Ekadasi, but they have to have been introduced to it from the beginning of life. Otherwise, it's very difficult for them. Хорошо, конечно, если они соблюдают Экадаши, но они должны быть приучены к этому с самого начала жизни, иначе им будет сложно это все делать. If you can make it very enjoyable for them, then it's good. Если вы сможете сделать этот день радостным для них, тогда это будет очень хорошо. You have to prepare foodstuffs which the children like. Вы должны что-то приготовить вкусненькое, то, что дети любят. But if you make it very austere, then it will be very difficult for the children. If it's too austere, if there's so much austerity, no, we can't have this, no, you can't have, then the children may get very up, they don't like it. Но если вы превратите этот день в аскезу, то дети его не будут любить. Usually children are not very fond of doing austerity. Обычно дети не любят заниматься аскезами. Some children, like Dhruva Maharaj, he could do austerity when he was a child. But not every child is willing to do austerity. Некоторые дети, например, как Dhruva Maharaj, ему нравилось совершать аскезы, но некоторые дети их не любят. So if you can make the Ekadasi into a, just like when Prabhupada had many new devotees, so we would have an Ekadasi feast. It was called the Ekadasi feast, and we all thought, oh great, you know, Ekadasi feast. We didn't think, oh, austerity. We were all looking forward to it because it was an Ekadasi feast. And Prabhupada did like that. He would cook a feast on Ekadasi. Во времена Шрилы Прабхупады было очень много новых преданных, и Шрила Прабхупада всегда на Экадаши делал пиры. Для нас это не было какой-то аскезой, а мы всегда ждали этого дня в ожидании Экадашного пира. So, you can still on Ekadasi, you can eat potatoes, you can have sweet balls. You know, those are the main things in Russia, right? Everybody likes potatoes and they like sweet balls. So you can have a lot of these things on Ekadasi. Just don't use grains. Make the sweet balls without any grain. Например, вы можете в Экадаши делать какую-то картошку, готовить картофель, сладкие шарики. Например, в России любят все эти вещи, только просто не кладите в шарики зерновые. So the idea is, you know, make it enjoyable for the children, that they look forward to it. Oh, wow, we like Ekadasi, very nice. То есть идея состоит в том, что сделать Экадаши для детей радостной, чтобы они думали, о, это классно, такой хороший день. Peanuts and raisins and tapioca and these kind of things, you know, on Ekadasi. Например, орехи, там всякие, арахис, допустим, тапиока, вот этот бин. Mm.
я думаю, что у нас в России вот этих штук нету. Вот. То есть какие-то сладости, да, которые дети любят. So you can eat. Экалиси doesn't mean that you have to starve. You can eat. But eat экалиси прасадам. То есть выкадыши вы да, можете есть, но это не значит, что вы должны голодать, просто принимайте экадышный прасад. Then the children may like to eat more, that's good. Let them eat more prasadam. Если дети, например, они могут есть больше, ну хорошо, просто сделайте больше экадышного прасада. Just make it экадыши прасадам. Просто делайте этот прасад экадышным. Okay. No more questions in the chat. No more questions. Okay. So we'll finish here. Сегодня мы здесь остановимся. So thank all the devotees for their questions and thank Dhyana Madhiji for her translation. And we hope you all have a nice Ekadasi tomorrow. Спасибо всем преданным за замечательные вопросы. Я всем желаю завтра хорошо провести Экадыши. Шрила Прабхупад ки джай. Джай. Гор Бхакта Вринда ки. Джай. Харе Кришна.